ремонт залитых MacBook в Алматы, прямо в баре, прямо на барной стойке, свежезалитый, водяной. Это уже восстановленный, видео уже есть на ютубе. Это мой комп на М1, так что приносите свои дырявые, залитые, утопленные, там, я не знаю, зачиханные, расчлененные маки на ремонт. И также iMac. И на апгрейд. Ремонт также блоков питания, и в продаже есть также блок питания оригинальный на Mac.